Пока инфо-цыгане пытаются атаковать наш канал, как говорится, собака лает, караван идет дальше. Хотя это плохое сравнение, собачки лучше, умнее этих блогеров, аферистов, мошенников. Ребята и девчата, огромное вам спасибо за поддержку. На нашем канале уже 13 тысяч подписчиков. Огромное спасибо за ваши теплые, искренние советы. Честер, не урони мне телефон. Я тебя погладил, все хватит. Сегодня займемся снятием мотора на ВАЗ-2105. Возможно, это не потребуется. Посмотрим. В общем, сегодня нам нужно будет найти причину, откуда скрежет вот этот вот свист, скрежет, я не знаю, как его назвать. Бывает, как-то свистит, как-то скрежет. В общем, будем разбираться в этой причине. Но для начала мне нужно почистить снег. Я не знаю, я вчера очень много снега перекидал, тонны, просто вот тропинка на 80 сантиметров, представьте себе, сколько там, я не знаю, метров 20, наверное. Тут чистил тропинку, и тут чистил, и осталось вот этот участок почистить. Вчера приехал к нам в село трактор. Я, к сожалению, вчера не смог добраться до работы, не ходили автобусы, тут вообще невозможно было пройти. Вызвать такси сюда вообще нереально. Сначала сливаем антифриз с радиатора. Если хотите, чтобы побыстрее он вытекал, нужно открыть вот эту крышку, открутить. Также есть вот тут вот, так, сейчас я вам покажу. Вот он, болт, не знаю, вам видно или нет. И тут антифриз тоже сливаем. Антифриз сливается, можно, в принципе, снять вот этот патрубок. Откручиваем хомут. У меня тут практически все хомуты ключом, головкой на 7. Снял верхний патрубок. Сейчас уже докапает антифриз, чтобы он не капал на землю. Будем снимать уже радиатор. А пока, в принципе, можно снять вентилятор. Так, снял вентилятор. Да, кстати, друзья, не обращайте внимания вот на эти пакеты там, я не знаю, на какую-то скрутку. Это все временно. Я вообще планировал то, что поездю на этом моторе, поднакоплю денег в доставке, на работе. И думал докапиталить свой движок и потом его установить. То есть это все, что вы видите, это вот это все временно. Я потом поменяю, когда будет такая возможность. Так, в принципе, можно закрутить сейчас болт, как называется, короче, пробку. И сейчас будем снимать, откручивать шкив коленвала и снимать вот эту вот крышку. И для начала мы посмотрим, нет ли там каких-то проблем. Вдруг там что-то треснуло, оторвало, какую-нибудь там шестеренку, например. То есть для начала лезем туда, пока что не разбираем полностью двигатель. Для начала нам нужно открутить вот эту вот гайку. Я не помню, насколько ключ, на 38 вроде бы, точно не помню. Но сюда можно вставить что-нибудь такое и попробовать резко дернуть. Диванные эксперты, аналитики
Писали мне, что за 10 минут они смогут разобрать такой двигатель. Ничего вы не сможете. Единственное, что вы сможете, лежать на диване. А вы вот такую вот гайку откручивать будете только минут 30. Замучился я ее крутить. Кстати, отломился шкив. Но у меня есть такой шкив. Так, снял шкив. А теперь нам нужно открутить вот эти вот все. Тут и болты, и гайки. И снизу, там, по-моему, 3 штуки. Все они откручиваются ключом на 10. Были такие варианты, что, возможно, цепь слетела, либо вот эти вот шестеренки, им хана. Цепь на месте. Шестеренки все целые, но свист опять появился. Так, в какую сторону? Вот он. Так. О, слышали? Не могу понять, откуда он идет. Вот он. Ладно. Блин, знаете, сейчас чего не хватает? Вот этого вот медицинского оборудования, когда слушают людей врачи. Вот этого оборудования мне сейчас не хватает. В данный момент нам нужно понять, откуда идет свист. Что мы будем для этого делать? Так, надо заткнуть вот это вот патрубок. Так. В общем, снимаем клапанную крышку. Так, расслабляем цепь. Снимаем верхнюю шестеренку. Тут на распредвале. Так, что еще нужно сделать? Ну, в общем, снимаем цепь и пробуем прокрутить и понять, откуда идет свист. Так мы уже более точно сейчас поймем. Чудо у нас не произошло. Сейчас по-быстрому покажу. В общем, снял я цепь, расслабил. Ну, в данный момент вы все видите, что у нас крутится только коленвал, да? Вот он. Точнее, я кручу коленвал. Больше ничего не крутится у нас. Видите? Что это может быть? Разве это может быть цепь, как вы мне писали? Шестеренки. Нет. Нужно дальше разбирать. Снег идет. Не могу ничего сделать. В общем, назад установил крышку, клапанную крышку, но пока ее еще не прикрутил назад. И делать этого не буду. Так, накинул на карбюратор полотенце.
Так, и закрываем капот. Я думаю, что реальные специалисты, автомастера, они уже поняли, какой диагноз. Я думаю, все, кто в этом разбирается, уже поняли. А кто не понял, напишите в комментариях. Только не надо писать, что это цепь, аккумулятор сел. Или что там еще писали. Генератор свистит. Ладно, спасибо всем за просмотр, за ваши лайки, за вашу активность, за ваши хорошие, добрые, отзывчивые комментарии. Всем здравия, благополучия, успехов. Пусть у вас все будет хорошо.